Так, всем привет! Сегодня я делаю апдейт на свою коллекцию кукол-монстров. Да, первым... Э э, э, у меня куклы встают. Откуда? Как у меня они появились? Первая кукла моя... Это дракулаура. Она очень милая, красивая. Да, я переодела, потому что на Торе я сшила данный снаряд. Ну, это будет потом расскажу. Она очень мило, такие классные ручки. Еще бросает такой сделал. Она очень красивая, всем советы. Еще я, у нее такая история, да, я буду рассказывать про их историю, как я их купила. Я узнала про Монстер Хай думаю, что это такое. Пойду, подивлюсь. И мне, я выбирала между, ну, вы, мне понравился это Дракула. Я выбирала между Скориш и Пикчердей. Почему я выбрала Пикчер Дэй? Сюда она милей. У нее еще есть что то поставка, расческа, сумка, папка. Если вам нравится, какой я выбор сделала, ставьте лайки. Следующая у меня появилась клади. Я очень хотела клади. Вот такая классная. Диша. Роллер Мейс. Или на роликах. Кто как называет. Да, она очень красивая. Я ее изменила. Я стерла губки, потому что это долгая история. Не буду рассказывать изменила прическу думаю это идет. Следую... у меня эти две они вместе появились следующие... следующие появились Торелай и Эбби мне их подарили кто продает маш... ну, швейные машинки пишите внизу в комментариях и по цене в Украине, конечно же, да? такая кофе. Кому нравится мое платье, ставьте лайк. лайки. Лайки. Следующее это Админ. Да. У нее офигенные ролики. Классно. И нравится. Вот такая. Вот такая маленькая. А, как я продор приезжаю я домой. Там подарки. Читаю сверху вот, на кулику. Тора лай. И такая. Хм. Тора а Потом Тора И такая. Достаю. А -а -а -а. Та -та -та Это чудо. У, -у, у А у нее вся история. Я просто знала, что мне подарили. Я все разузнаю. знаю. Если вам нравится моя коллекция. Да, она мини-коллекция. Пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал. Пока.